Исследовательское судно «Калипсо» благополучно пережило многие штормы и бури. 35 лет оно противостоит свирепому натиску волн и ветра. Этот корабль спасал в бушующем океане потерпевших кораблекрушение, снимал экипажи стонущих судов, когда под ударами стихии возникала опасность для жизни людей. Капитан Кусто с юности мечтал использовать в плавании силу ветра. На подготовку нового проекта ушло 55 лет исследований ураганов, тропических штормов и полярных снежных бурь. Кусто и члены его команды сражались с чудовищной по силе стихией, вызываемой по преданиям древних греков богом ветра Эолом, чьей власти предаются все выходящие в море. Капитан Кусто мечтает, чтобы ветер стал его союзником. Он успешно использовал силу ветра для преодоления на буерах пустыни Сахара, чтобы достичь побережья Атлантического океана, где ему предстоял очередной этап морских исследований. Во время плавания по Тихому океану с целью изучения морских птиц Кусто и его сын Филипп также использовали парус. Именно тогда исследователю и пришла в голову идея отказаться от традиционного паруса и разработать новую конструкцию из металла. После проведения испытаний профессор Люсьен Малабар и капитан Кусто пришли к выводу, что созданная ими установка значительно превосходит по эффективности традиционные виды парусов. В крепости Ля-Рошель они приступили к созданию парусника нового типа. Кусто посвятил свой талант не исследованиям морских глубин, а иным целям. Он решил покорить своей волей бога ветров Эола. Дочь ветра. Режиссер Джон Со. Автор сценария Мосс Ричардс. Фильм Жака Ива Кусто и Жана Мишеля Кусто. Человек всегда хотел плавать по морю. Он строил корабли, сначала просто на веслах, затем парусные, потом на угле и дизельном топливе, и даже на атомном топливе. Однако сегодня на свет появляется принципиально новый тип экологически безопасных судов с необычной формой паруса. На этих кадрах запечатлено отплытие нового корабля команды Кусто. Ветряная мельница из порта Танжер в Марокко. Такие суда существовали в далекие времена расцвета Финикии и Карфагена. В ходе экспедиции команде Кусто предстоит пересечь на подобном корабле, но уже современной конструкции, всю Атлантику от Танжера до Нью-Йорка. Однако вместо паруса на этом судне будет установлена полая аэродинамическая колонна, позволяющая эффективнее использовать силу ветра. — 12 октября 1983 года. Пришло время проверить теорию на практике. Судно новой конструкции выходит в море. Это путешествие будет прекрасной возможностью испытать изобретение. Основой стал корпус катамарана, на палубу которого была установлена платформа с турбодвигателем парусного типа. Все операции по изменению угла наклона и площади паруса выполняются с капитанского мостика при помощи нажатия клавиш электроприводов. Чтобы определить эффективность такой конструкции, капитан Кусто решает не использовать во время плавания обычные двигатели катамарана. Для последующей обработки и анализа все собранные данные будут заноситься в бортовой компьютер. По предложению Кусто новое судно получило название «Ветряная мельница». Кто-то из членов экипажа заметил, что это самый любимый их капитаном сорт вина.
С обеих сторон, по бокам полой аэродинамической колонны, располагаются металлические сетки с переменным углом наклона, выполненные в форме полукружий, обеспечивающие высокую сопротивляемость потоку ветра внутри трубы. За счет силы ветра, при выключенной вентиляторной установке, такая конструкция даже в пассивном состоянии должна быть в 2 раза эффективнее, чем простой парус. При включении воздуха нагнетательной установки эффективность становится еще больше. Внутри колонны полностью исключается возникновение встречных воздушных потоков, снижающих эффективность парусов. На борту этого необычного корабля команде предстояло выполнять также весьма необычную работу. Так Бертран Шарье, один из создателей судна, стал корабельным садовником. В небольшой гидропонической оранжерее он выращивает помидоры, салат, огурцы и редиску, овощи, необходимые при длительном путешествии через Атлантику. Сегодня я решил не бриться. Спать не хочется. Я доволен. Мы, наконец, в море. Скорость ветра в 30 узлов. Мы движемся со скоростью 8 узлов. Мы привыкли к морю. Мы переваливаем с волны на волну, стоим на вахте и следим за погодой. На борту воцаряется та же дружеская обстановка, что на Калипсо. Сегодня на палубе мы увидели птичку. Зимородка. Как далеко она залетела. До земли 800 миль. Она явно потерялась. Возможно, ее случайно занесло сюда штормом. Бездомная птица ищет защиты у людей. Я помещаю ее в оранжерею. Она слабо попискивает, но постепенно замолкает. Я надеялся, что она привыкнет и будет жить у нас на судне. Но, несмотря на все старания, она отказывается есть и пить. Мы назвали птичку Зефир в честь мягкого бриза. Птица сидит, нахохлившись. Она обессилила во время перелета, однако постепенно начинает приходить в себя и отзывается, когда я посвистываю. На ночь я посадил ее в спальный мешок. На следующее утро я снова перенес ее в нашу оранжерею. Увы, наша случайная гостья оказалась слишком слаба.
В тот же день, через 2 часа, мы нашли Зефира мертвым. Mon petit ami Zéphyr, qui avait renoncé à vivre. Две недели стояла хорошая погода, даже слишком хорошая. Члены команды занимались кто чем хотел, судно понемногу шло вперед. Однако к концу 3-й недели поднялся ветер. Утром все члены экипажа услышали треск и скрежет. В этот день у людей появился повод для беспокойства. Кусто обнаружил большую трещину у основания колонны. Установленная на металлической платформе аэродинамическая труба была готова отломиться при сильной качке. Бертран Шарье осмотрел установку и пришел к выводу, что колонна может упасть на палубу и перевернуть судно. Капитан Кусто решает принять неотложные меры. Шарье тоже считает, что это нужно сделать быстрее. Молодой инженер предлагает закрепить трубу опорными листами, приварив их изнутри, а снаружи закрепить тросами. Проработав всю ночь, членам команды удается зафиксировать положение колонны. Наше судно находится в самом сердце Атлантики. Нам остается только плыть вперед. На несколько дней вновь устанавливается хорошая погода. Это дает возможность ветряной мельнице спокойно продолжать свой путь. Погода благоприятствует экспедиции. Кроме того, в оранжерее созрел первый урожай. Выращенные на борту овощи явно уступают по вкусу тем, что мы привыкли есть на суше. Однако Кусто усматривает в самой возможности их выращивания большие перспективы для автономного плавания. Ветер будет нести судно вперед, а солнце согревать урожай. Ныряльщику Бертрану Сиону, являющемуся корабельным коком, выпадает честь приготовить для экипажа салат. Тем не менее, на всякий случай, чтобы экипаж не остался голодным, Бертран готовит еще и омлет. Капитан Кусто старается так налаживать отношения между членами экипажа, чтобы все они были в этом плавании одной большой семьей. На каждого из них в любой момент можно положиться. Талон — наш судовой механик, Шарье — инженер-техник, Сион — опытный аквалангист, Презлен — штурман и ныряльщик, Гижуас — радист и звукооператор. Один за другим пролетают дни. Ветер то налетает, то стихает. Все мысли крутятся вокруг поврежденной аэродинамической колонны. Вечера тянутся долго. Делать особенно нечего, разве только предаваться мечтам, писать стихи или играть в карты. Vite, il va falloir éteindre, hein. Oh, encore, on finit, commandant. Ouais, bon. Все члены команды спят в одном кубрике, но у каждого из них свой особый ритуал отхода ко сну. Например, Гижуас предпочитает жесткой койке свой гамак. Талону, место которого находится под ним, предстоит весьма опасное соседство. Не все ночи проходят спокойно. В грозу всем членам экипажа приходится противостоять напору бушующего океана.
На этот раз стихия разбушевалась не на шутку, поэтому капитан Кусто принимает решение укрыться от непогоды в бухте острова Спасения. На надувной лодке «Зодиак» часть экипажа отправляется на поиски места для якорной стоянки. В этом месте штормовые волны с силой разбиваются о рифовый массив со всех сторон окружающий остров, поэтому подойти к острову и встать на стоянку в его бухте непросто. С борта надувной лодки участникам экспедиции Шарье и Сиону со стороны открывается весьма необычный вид на наше судно, вызывающий у них больше беспокойства, чем энтузиазма. У корабля слишком велик уровень килевой качки. Похоже, что цепь скал не оставляет никакой надежды на безопасный проход в шторм в бухту. Тем не менее, команде все же удается отыскать небольшое укрытие между рифами, где судно может встать на стоянку. Остров Спасения — необитаемый клочок суши, всегда представлявший угрозу для навигации в районе Атлантики. Вокруг него много опасных подводных рифов, свидетельством чему остатки многих судов. Обследуя остров, Сион обнаруживает на нем не только следы стоянок, потерпевших здесь кораблекрушение, но и обломки грузового судна, наскочившего в этих местах на скалу. C'est un peu petit quand même. Ah oui. Zodiac Mark II, c'est pas suffisant. Команде Кусто эта вынужденная остановка дает прекрасную возможность совершить серию глубоководных погружений в районе острова Атлантического океана. Сам капитан Кусто решает осмотреть кладбище затонувших судов. Пребывание под водой всегда отвлекает. Однако капитан Кусто беспокоится. Судно и так уже слишком долго находится в пути. Его задержали периоды короткого штиля и шторма. Скоро в Атлантике начнется сезон сильных штормов, что создаст угрозу для безопасности плавания. Поскольку на море установился сильный и устойчивый ветер, экипаж судна решает использовать аэродинамическую установку на полную мощность. Ветряная мельница сразу же вновь устремляется в путь. Эффективность использования аэродинамической установки превосходит ожидания. Ветряная мельница прошла половину расстояния до цели.
Кусто решает связаться по радио с судном «Калипсо». Они назначают место встречи. С борта «Калипсо» предполагается взять оборудование, необходимое для ремонта аэродинамической колонны. D'après les points, les deux bateaux ne sont plus qu'à un jour de route. À l'idée de revoir 8 ноября с «Калипсо» для уточнения местоположения судна вылетает вертолет. В ожидании прибытия своих друзей экипаж ветряной мельницы приготовился разыграть перед ними настоящий спектакль. И вот экипажи обоих судов снова вместе. Симон Кусто вместе с сыном встречает своего мужа. Она предпочла старый надежный «Калипсо» новому судну. Чтобы не прерывать путешествие, ремонт решено провести на ходу. Времени не остается. Для экономии с борта «Калипсо» на ветряную мельницу протягивают электрический кабель и буксировочный трос. Затем доставляют баллон с аргоном и необходимое для сложных сварочных работ оборудование, поскольку мощности электрогенератора судна не хватает. Несмотря на всю усиливающуюся качку, инженер с «Калипсо» Поль Мартен предпринимает все усилия для устранения неисправности. Результаты работы возвращают Кусто его энтузиазм. Однако экспедиция длится уже целых 34 дня. Это гораздо больше, чем было запланировано. На борту все прекрасно знают, что такое сильные ноябрьские штормы в Атлантике. 14 ноября ремонтные работы завершены, и судно продолжает путь своим ходом. Данные метеосводок не обнадеживают. Кусто, Шарье и Жуас получают информацию о приближающемся грозовом фронте. В запасе остается 2 дня. Сильный ветер дает прекрасную возможность проверить эффективность силовой установки, приводящей судно в движение. Высота волн достигает 4-5 метров. Где-то вдалеке перед нами в дымке угадываются контуры «Калипсо». Скорость ветра достигает 45 узлов. Судно идет со скоростью 11 узлов. Не думал, что азартные соревнования в скорости с «Калипсо» напомнят мне о моей молодости и гонках на яхтах. Постепенно мы догоняем «Калипсо». Похоже даже, что наше судно меньше страдает от качки, чем «Калипсо». Когда мы выходим вперед, я испытываю чувство почти детского восторга. После стольких месяцев работы наш успех налицо.
Я полон энтузиазма и покидаю капитанский мостик. Это даже при том, что шторм продолжает крепчать. Ситуация все тревожнее. Наше маленькое убежище уже не кажется безопасным. Обед превращается в настоящее цирковое представление. Чтобы немного взбодриться, мы открываем бутылку моего любимого вина «Ветряная мельница» и пьем за удачу. Члены экипажа мало разговаривают, наше беспокойство возрастает. Nous n'échangeons plus que quelques mots. L'atmosphère est pleine d'anxiété. Позднее начинается кошмар. Шарье проснулся посреди ночи, разбуженный странным скрежетом. В основании колонны вновь появились трещины. И начали ломаться фрагменты внутренней конструкции колонны. Она практически вышла из строя. Талону удается на некоторое время стабилизировать положение колонны. Однако нашему практически больше неуправляемому судну теперь предстоит пережидать шторм в открытом море, рискуя перевернуться. На рассвете капитан Кусто связался с бортом «Калипсо» на аварийной частоте и запросил помощь. До Нью-Йорка остается всего 2 дня пути. У нас чрезвычайное происшествие. Сорвало с крепежной платформы колонну. Я как раз был на вахте. В 2:45 начали рваться крепежные тросы. Я понял, что колонну не спасти. Я попытался развернуть судно, чтобы колонна упала на нос судна. Если бы она завалилась на борт или на корму, судно перевернулось бы. Колонна упала за борт практически сразу. Это нас и спасло. Мы потеряли антенну радиосвязи и систему спутниковой навигации. Все члены экипажа живы. Корпус судна цел. Мы дрейфуем в открытом океане. Главное, рассказывал потом Кусто своему сыну, мы потеряли чувство уверенности в нашем проекте. Надо все начинать заново. Так появилась Алкиона. Второе судно, оснащенное аэродинамической установкой. С учетом прежних ошибок, на новый корабль были установлены 2 колонны измененной конструкции, и, выйдя из порта Ла-Рошель, Алкиона взяла курс на Нью-Йорк. Причиной разрушения трубы стали разболтанность крепежа и неустойчивость старого катамарана. Корпус нового судна выполнялся под специальный заказ. Капитаном судна «Алкиона» по решению капитана Кусто был назначен Бернар де Ги. Он усовершенствовал конструкцию будущего корабля. С капитанского мостика можно управлять работой всего оборудования. Изменять и устанавливать угол наклона и сопротивление рабочих элементов установки, а также передавать выполнение этой функции компьютеру, который также контролирует работу энергосистемы судна. Кусто решает время от времени использовать обычные силовые установки корабля, чтобы выяснить, насколько экономно использование нового принципа движения по сравнению с традиционно используемым на судах дизельным двигателем или электромоторами. Et permettre la plus grande économie de carburant. Алкиона стала настоящим чудом инженерной мысли. Ежедневно судно проходит до 200 морских миль. Все 12 членов экипажа размещены в комфортабельных каютах.
Впоследствии сам Кусто скажет об этом судне, что оно было автоматизировано настолько, что вполне могло бы плавать вообще без людей. В распоряжении Кока прекрасно оборудованный камбус с микроволновкой и мини-комбайном. Алкиона достигает островов Шеврской гряды и Азорских островов, а затем, искусно маневрируя, проходит через пролив между островами. Во время перехода Алкиона играла роль радиостанции международного радио. Ежедневно Кусто выходит на связь с радиоцентром в Европе. На борту американский журналист Лен Кинг. Он передает репортажи в США по каналам CNN через Атланту. Участником экспедиции стал и советский журналист Владимир Кривошеев с радио «Москва». Он передает новости об этой экспедиции, тщательно выговаривая по буквам сложные названия. Семен, Анна, Родион, Григорий, Анна, Семен, Ольга, Василий, Ольга. Саргассово. Да, Алкиона проходила и через Саргассово море. Это пустынный район в самом центре Атлантики. Правда, чтобы члены экипажа могли совершить погружение в этих водах, покрытых ковром водорослей, судну пришлось сбавить ход. В древности считалось, что водоросли опутывают корабли, и те остаются здесь. Однако в этих местах слой водорослей не так велик. Скопление водорослей в этом районе объясняется большим кругооборотом двух крупных океанических течений. В самом сердце этого растительного царства находят убежище необычные создания, например, саргассова рыба. Саргассова рыба названа так из-за своего цвета. Она умело маскируется среди этих джунглей. Несмотря на свой вполне мирный внешний вид, это весьма серьезный хищник. В этих местах вокруг каждого предмета быстро образуется живой оазис. Здесь редко когда появляются подводные пловцы, поэтому рыбам-баллистам и другим необычным существам мало кто угрожает. Несколько дней экипаж в Саргассовом море. Конструкция судна значительно упрощает исследование. Аквалангисты могут легко подниматься на его борт и опускаться с него под воду. В 200 милях от побережья США западный ветер позволяет экипажу продемонстрировать скоростные возможности Алкионы.
Результат обнадеживает. При скорости ветра в 27 узлов скорость судна составляет 11 узлов. Электродвигатели потребляют лишь половину мощности, вырабатываемой ветряным генератором. Пример Алкионы позволяет сделать вывод, что корабли будущего смогут отказаться от использования дорогостоящего топлива, загрязняющего воду и воздух. По случаю успеха мы решаем открыть бутылку вина. Там снаружи бушует море, а здесь, внутри, я сижу в тишине перед сложными приборами. Былая неудача во многом объяснялась еще и тем, что положение аэродинамической установки мы определяли вручную. Теперь это делает компьютер. В 100 километрах от Нью-Йорка с борта Калипсо вылетает вертолет, чтобы точно определить положение Алкионы, уже 3-ю неделю находящейся в море. Осматривая судно с воздуха, пилот Боб Браунбек замечает, что вокруг Алкионы резвятся дельфины и киты. Члены команды знают, что в этих водах много планктона, и киты тут бывают часто, но все равно радуются встрече с гигантами. Калипсо приветствует группу парусных судов. На закате Алкиона проходит под мостом через Гудзон, считающийся воротами в порт Нью-Йорка. Судно прошло 4000 километров от Ла-Рошеля до Манхэттена. Нам пришлось вести долгие переговоры с властями и проходить утомительные согласования. Теперь воспоминания обо всем этом сменились радостью. У пристани Алкиону встречали тысячи граждан Нью-Йорка. Здесь нас ждали и члены команды Калипсо, старые друзья и люди, так или иначе поддержавшие этот проект. Вскоре участникам экспедиции приходится отвечать на целый шквал вопросов репортеров, промышленников, энтузиастов, любителей и бывших моряков, среди которых был и сам Тед Тернер.
Затем всем авторам проекта этого нового необычного судна, Малавару, Кусто и Шарье, пришлось долго позировать перед объективами камер репортеров. Алкиона встала у причала старого Нью-Йоркского порта, где сейчас швартуются лишь парусники и дорогие яхты, и куда раньше приходили скоростные чайные клипера и торговые галеоты. Этот исторический день увековечил не только капитана Кусто с его новым необычным кораблем, но и саму идею того, что парусная навигация еще не отжила свой век. Of New York. He is Admiral Cousteau. Step up, Admiral. Come, sir. City of New York, we hereby present this certificate of appreciation to Admiral Jacques E. Cousteau. Так закончилось первое плавание Алкионы, корабля, пользующегося покровительством самого бога ветров Эола. Тысячи лет назад, впервые увидев купол Медузы под названием «Португальский военный кораблик», при помощи которого она дрейфует по морю под порывами ветра, человек задумался над возможностью плавать под парусами. Но капитан Кусто доказал, что идея использования ветра для морских путешествий еще не устарела, а сам ветер по-прежнему остается бесплатным источником энергии. Нужно теперь доказать пригодность таких кораблей для коммерческих рейсов. Алкиона успешно завершила свое первое плавание. Теперь за ней закреплен статус гидрографического судна Ассоциации Кусто, а также базы для подводных исследований. Подтвердив колоссальный практический потенциал использования силы ветра, участникам исследовательской группы Кусто вновь предстоит вернуться к тому, чем они занимались уже около 40 лет. При помощи судов Калипсо и его младшей сестры Алкионы им предстоит реализация полномасштабного пятилетнего проекта исследований в самых разных уголках нашей планеты. Сегодня в музеях можно увидеть обломки кораблей античности и средневековья. Наука мореплавания шагнула очень далеко. Новая экспедиция команды Кусто — это попытка заново открыть для людей нашу планету, показать ее таковой, какой она была за долгие годы до появления самого человека, рассказать о ее тайнах и загадках. Природные ресурсы не безграничны. Следует задуматься о новых технологиях, о тех изменениях, которые человеку необходимо внести в свою жизнь. Алкиона — это первый шаг к прогрессу.
Приводимая в движение ветрами, посылаемыми Богом Эолом, она управляется при помощи современных компьютеров, таких же точных, как инстинкт морской птицы. Фильм озвучен студией «Инес» по заказу «Союз Видео».